Горит костер. Люди, отходите от своих мониторов. Идите на улицу, полить костер. Ведь мы на протяжении тысяч лет это делали. И в этом процессе присутствует какая-то изюминка. Поэтому прямо сейчас, если есть такая возможность, закройте свой монитор, выключите свой ноутбук или компьютер, идите на улицу полить костер. Просто полить костер. Греться возле костра. И смотреть, как он горит. Красиво горит. Языки пламени. Жар. В общем, здесь есть на что посмотреть. И запах костра. Это интересно. Интереснее, чем играть в какую-то игру, которая уже надоела. Еще можно здесь смотреть на звезды. Но жаль, их тут не видно. Их пока немного. Слушать свист кузнечиков. Лай собак. Полет самолетов иногда слышно. В общем, романтика. Подписывайтесь на мой канал. Закрывайте ноутбук и идите полить костер.